интересы России в арктическом регионе защищаются различными силами и средствами, как наземными, морскими, так и воздушными. Сейчас Запад всполошился из-за активизации здесь самолетов Ту-160 «Белый лебедь», которые немецкое издание «Меркур» в своей публикации называют «чудо-бомбардировщиками». Путин отправляет дальние бомбардировщики кружить над Арктикой. Этот регион по-прежнему представляет большой интерес для российского лидера, который недавно усилил Мурманскую авиабазу, чтобы обеспечить свое господство, отмечает немецкое издание. Усиленная база Путина – это аэродром Североморск-3, расположенный в 28 километрах от Мурманска. Там, к слову, базируется и 100-й корабельный авиационный полк. А вот стратегические бомбардировщики Ту-160 здесь, так сказать, залетные. Это такая площадка подскока. При этом и взлетно-посадочная полоса, и вся аэродромная инфраструктура оборудованы под прием тяжелых самолетов. В Мурманской области есть и ряд других военных аэродромов. Те же Североморск-1, Мончегорск. А еще авиабаза «Оленя» на Кольском полуострове. Все они могут использоваться стратегической авиацией ВКС. Когда недавно «Белые лебеди» 11 часов кружили над Северным Ледовитым океаном, это вызвало даже не испуг, а некую панику на Западе. Нет, а что вы думали? У России есть свои интересы в Арктике, есть еще и стратегические бомбардировщики, в числе которых помимо Ту-160 присутствует и Ту-95 «Медведь», и Ту-22 по кодификации НАТО «Блиндер», ослепляющий. И они на земле не простаивают, а ведут постоянное боевое патрулирование, в том числе в арктическом регионе. Еще одна заполярная точка – аэродром Рогачева на Новой Земле. Это один из 10 военных аэродромов в Арктике. Программа по строительству и модернизации которых началась в 2016 году. Сейчас все они являются действующими. Из основных военно-воздушных баз можно указать места их базирования на мысе Шмидта, острове Врангеля, острове Котельный, архипелаге Земля Франца Иосифа и на территории Мурманской области. Все аэродромы, несмотря на суровый климат Заполярья, являются всепогодными. В советские времена в этом регионе было достаточно большое количество военных аэродромов, рассказал известный путешественник, руководитель арктических экспедиций Дмитрий Шпара. А аэродром – это не только сами самолеты и техника, это своеобразное место притяжения людей со всей округи. Была возможность устроиться на работу в военных городках, были школы, магазины. Такие места активно развивались и прирастали населением. После некоторого затишья, когда военные сократили, сейчас аэродромы восстанавливают. Я был на острове Котельный. Там отличный аэродром ТЭМ существует. Туда тоже люди потянулись. Есть, конечно, такое обстоятельство, как экологический урон, который невольно наносится природе. Но сейчас Минобороны строго к этому относится, собирая тот хлам, который копился десятилетиями. Военные аэродромы нужны и для охраны Северного морского пути. Это очевидно, но требуется развитие и гражданских объектов, как, например, международный аэропорт Сабетта на Ямале. Когда мы с сыном Матвеем пересекали на лыжах Берингов пролив, приближаясь к побережью Аляски, заметили большое количество самолетов, как больших, так и легкомоторных. У нас такого, увы, нет. Для северных расстояний нужна именно авиация с сетью аэродромов. Пока же о приоритетах освоения Арктики говорят лишь крупные компании, занимающиеся газонефтедобычей, ну и Минобороны России, которые концентрируют усилия на создании в Арктике военной инфраструктуры, совершенствовании аэродромной сети, внедрением передовых технологий, связанных с материально-техническим обеспечением. Север у нас по-прежнему в большей части остается военным. Россия продолжает наращивать число улучшенных самолетов Ту-160М2. Назвать старым этот самолет язык не поворачивается, хотя свой первый полет экспериментальная воздушная машина совершила еще в 1981 году. Начало эксплуатации в ВВС с 1987 года. Этот сверхзвуковой стратегический бомбардировщик и ракетоносец с крылом изменяемой стреловидности в классификации НАТО Black Jack, черный валет, является самым крупным и мощным сверхзвуковым самолетом с непревзойденной скоростью в своем классе. В модификации Ту-160М2 это уже совершенно новая воздушная машина, которая сохранила лишь внешнее сходство с предшественниками. На вооружении ВКС России стоят 17 стратегических бомбардировщиков Ту-160. Эту невероятно элегантную многотонную машину, которая является самым крупным и самым мощным военным сверхзвуковым самолетом, установившим 46 мировых рекордов, летчики прозвали «Белым лебедем».
Их вторая жизнь началась именно после глубокой модернизации до уровня Ту-160М2, которая была проведена на Казанском авиационном заводе. Цена обновленного самолета примерно 16 миллиардов рублей, и таких пока 7 машин. Минобороны анонсировала и новые заказы, но официально их число не раскрывалось. Бомбардировщики Ту-160 в ближайшей перспективе останутся мощным средством ядерного сдерживания, рассказал авиационный эксперт Юрий Пеляев. Ставки делаются на сверхзвуковую скорость полета и молниеносное поражение целей ракетами. В первую очередь стратегическими, крылатыми ракетами, способными нести ядерные боеголовки. Белым лебедям даже не нужно входить в зону ПВО противника. Их вооружение способно достигнуть цели на расстоянии от 2 до 5 тысяч километров. Строительство новых Ту-160 позволит полностью закрыть нишу вооружений на случай ядерного конфликта с глубоким проникновением в зону действия систем противовоздушной обороны. Для США и Европы это тревожный сигнал и отставание посредством воздушной доставки тяжелых вооружений. Вот такие новости, друзья. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк и обязательно оставляйте свои комментарии.